Старик спас 12 волков в буран, а спустя время они вернулись, и случилось ужасное. Старик Василий жил на краю небольшой таежной деревни. Дом стоял особняком, ближе к лесу, чем к людям. 5 лет назад умерла его жена, а дети давно перебрались в город и навещали редко. Василий привык к тишине, к скрипу половиц, к разговорам с самим собой и к долгим прогулкам по лесу, который стал для него единственным настоящим собеседником. Зимой того года ударили страшные морозы. Снег валил сутками, ветер выл так, будто сама тайга стонала от холода. В одну из таких ночей Василий возвращался с дальнего кордона, когда сквозь шум метели услышал слабый писк. Звук был почти неразличим, но старик остановился. Слишком знакомым было это отчаянное тонкое «пи-и». Он пошел на звук и вскоре увидел в сугробе неглубокую яму. Внутри, сбившись в дрожащий комок, лежали 12 волчат, маленькие, обледеневшие, едва живые. Матери рядом не было. Позже Василий поймет, волчицу убили браконьеры, когда та ушла добывать еду. Не раздумывая, старик снял куртку, собрал волчат и понес их домой, прижимая к груди, чтобы они не замерзли по дороге. Всю ночь он растапливал печь, поил их теплым молоком из бутылки, отогревал, укутывал в старые одеяла. Некоторые не открывали глаза 2 суток, но Василий не сдавался. Он выходил их всех. Прошло несколько месяцев. Волчата окрепли, подросли, стали осторожными и дикими, но каждый раз, когда Василий входил в сарай, они не рычали, лишь смотрели внимательно, будто узнавали. Когда пришла весна, старик открыл дверь загона и сказал вслух: «Пора вам домой в настоящий лес». Волки ушли. Не сразу, долго кружили, оглядывались, а потом растворились среди деревьев. Прошли 2 года. Василий жил все так же тихо. Он охотился, собирал шкуры, сушил их и продавал перекупщикам. Слух о том, что у старика есть дорогой мех, разошелся быстро и дошел не до тех людей. Однажды поздним вечером к его дому подъехала машина без номеров. 3 мужчин в масках выбили дверь и ворвались внутрь. Они кричали, требовали деньги, угрожали ножом. Василий попытался сопротивляться, но его быстро сбили с ног. «Старый пес, где шкуры?» – орал один из них, рывком поднимая его за ворот. Василий закричал. Не от страха, от боли и отчаяния. Его крик разнесся по лесу, утонул в ночи, но кто-то его услышал. Сначала был вой. Глухой, протяжный, будто сама тайга ожила. Потом из темноты появились тени. 1, 2, 3 целая стая. 12 взрослых волков окружили дом. Бандиты не успели даже понять, что происходит. Волки не бросались сразу. Они шли медленно, уверенно, показывая клыки. Один из мужчин выстрелил в воздух, но это лишь разозлило стаю. Волки ринулись одновременно. Через минуту все было кончено. Бандиты в панике бросили оружие и побежали к машине, но волки гнали их до самой дороги. Никого не тронули насмерть, просто не дали вернуться. Когда все стихло, Василий вышел на крыльцо. Сердце колотилось, руки дрожали. Перед ним стояли те самые волки. Самый крупный сделал шаг вперед и посмотрел прямо в глаза старику. В этом взгляде не было дикости, только узнавание. Волки постояли еще немного и так же тихо исчезли в лесу, как когда-то ушли волчатами. С тех пор Василий каждый вечер оставлял на опушке кусок мяса. Иногда он видел вдалеке серые силуэты между деревьями. Они не подходили близко, не требовали ничего. Просто проверяли, жив ли тот, кто однажды спас их в самый страшный буран.